Вон там дорога. Так метет сегодня. Машины, конечно, ездят. Шастают. Ужас, ужас. 26 октября было вот такое же самое. А все метет и метет. Утром было сухо, прекрасно. Погода, шикарная была погода. А сейчас вот все время сирены не устают гудеть, не устают. Все время гудят. Вон там дорога, машин не очень много. Люди там ходят, о, камера как новая моя приближает. Хорошо. А этот что тут делает? А с горы не могут выехать, там трейлеры, не подняться, не спуститься. Сейчас муж ходил по делам, говорит, вообще стоят. А сестра сидит на Тухачевского, наверху в центре города, в маршрутке, и давно уже сидит, не могут выехать, пробка. Вот такая непогода у нас сегодня. А в Москве еще сухо. Сейчас сестре позвонили, собрались завтра ехать в Москву. Сестре позвонили, что отменим мы эту поездку. Завтра на Москву то же самое надвигается. Вот. Ой, какая фигня. Вообще. Метет и метет, метет и метет. Ой, кошмар.